Це телеканал Соціальна країна. Мене звати Володимир Волошин. Війна чи мати рідна. Таку тему ми сьогодні задали для розмови з гостем нашої студії. А гість у нас Олексій Арестович. Не перемикайте телеканал і приєднуйтесь до розмови. Олексій день добрий. Вітаю. Ти дивишся, зразу приготувалися до розмови з хати. Да, да, ну е, дуже хочеться поговорити, тому що от ми зараз з вами двоє як, двоє мужчин справді Та, сидимо в студії і згадуємо одразу події вчорашнього антикорупційного комітету. Це засідання. В народі це називають Махач. Вот, это бываете в просто народе. я протестую, дозвольте себе протестовать. ваш пост в фейсбуке, где вы написал буквально, одразу после этих подий, сколько фоба мужчин, которые трепетно заявляют, драться нехорошо, Мы живем в правовой стране, я учу своих детей, что это не способ решать конфликты. Когда это заявляют дамы, это еще куда ни шло. Но когда эти эти же мужчины начинают выяснять, как же так мы сдали Крым, где наказание виновных за Майдан, я понимаю, что наша победа неизбежна. Точно верят да. это. Ну, конечно, она неизбежна с такими мужчинами. Дело в том, что общество же насквозь лживое я говорю сейчас как психотерапевт и психолог, общество замешано на лжи, ложь является необходимой общественной смазкой, она должна быть в каком-то степени, там, лицемерие, искажения и так далее, там, хорошие манеры, но она у нас превысила всякие пределы. Любой человек, который серьезно пытался заниматься хоть каким-то делом в Украине, знает, что все насквозь разворовано, все куплено, все гнилое, расползается в руках, как, ржавая, как, мокрая бумага, и на это все накидывать фиговый листочек, мы же стремимся в Европу, у нас ценности, у нас все хорошо. Но когда человек так пишет, вот у меня стоит вопрос, и или прикрашивает аватарку во французские цвета и так далее. У меня стоит вопрос. Он хочет быть хорошим в Фейсбуке казаться. И понимаете, это игры с репутацией. Вот у меня должна быть репутация в Фейсбуке хорошая, понимаете, и вообще репутация, когда я говорю правильные слова на каналах, по правильно поставленным голосом и так далее и так далее. Это все очень серьезно смешно смотрится, потому что нет содержательного разговора. Что, чем на самом деле была вот эта драка, драка Поросюка. попытка Парасюка и там кого как, он, как его зовут это Писнова, да. Панк? Ну некоторые знающие люди говорят, что это давняя история со Львова. они друг друга сильно не любят. О, как, он, да? сам про процесс заявлял? Да, и так далее и так далее. Ну мне еще другие люди говорили, в том числе, которые были на коррупционном комитете, там информацию выдавали вчера. Так они говорят, другие говорят, что это обратная связь от общества. Если не работает никакая правоохоронная система, право похоронная, ничего не происходит, общество вынуждено в лице лучших представителей давать вот так вот ответ, ответ системе. Я сегодня еще один пост написал, что страна, в которой начали бить прокуроров, экс-мэров, губернаторов и генералов, не безнадежна. Она стремительно зашагала в будущее. В нее появилось будущее. Потому что все в мире основано на принципах обратной связи. Если нас загоняют в угол, если нам как обществу не дают возможность дать обратную связь, они вообще ее не воспринимают, они делают все, чтобы ее обрезать, подавляют эту обратную связь, то тогда она будет появляться во в таких вот формах. Год назад это была мусорная иллюстрация, сегодня объем, а через годика может и быстрее можем и... Упс. А да. вот эти брехни луценирством покрываются от ничего не робления, вот, как вы уважаете? Ну, нам, нас считают идиотами и скармливают нам сказку. Они постоянно недооценивают общество. Вот это вот люди системы недооценивают общество. Они живут так, как будто 17 века, а не 21. Посмотрите, наиболее подвижным органом, социально мобильным в этом смысле оказывается МВД. Вот сегодня был с утра скандал с этим полицейским, который говорил разогнать майдан. К вечеру уже служебное расследование. Там ваш покорный слуга написал про одиозное назначение в Краматорской милиции. Мне сказали, позвонили из Краматорска, сказали все уже уже не назначено. То есть в этом смысле МВД страшная мобильная система. Там сейчас разгон идет по силам спецопераций. Uh -huh. но это уже доверенное лицо президента Порошенко и, и, и Ирина заявляет, депутат не помню фамилии, но нет. так вот она заявляет, что там генштаб срывает формирование сил специальных начало операции и так далее, НАТО жалуется на это. То есть есть век интернета, скорость прохождения сигнала полторы секунды, мгновенно все разлетается, да, и так далее. И тем не менее, они живут так, как будто вот можно скрыть это все, да, вот европейской риторикой. А на следующий день, после того, как ты заявил какую-то пространную, чиновник заявил какую-то пространную европейскую речь, над его поместьем взлетает квадрокоптер, все это снимает, и начинаются вопросы, да. Вопросы, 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 ответов нет. Они не считают нужным давать ответы. Понимаете? Ну, а с другой стороны, поштовхом до выникания Майдана а же, о чем я уже, что мы говорим, да? Я до сих пор этого не понимаю. Они живут за, в башне из замкнутой слоновой кости. Я был детским чиновником, я люблю рассказывать это свой опыт. Там Три месяца я побыл за главы Приморского района так? в Одессе в 2009 году. Мне было интересно на это посмотреть изнутри. Я прекрасно понял, что такое система вот там, на этом уровне. Когда у тебя... Ты... Я же человек специально mm -hmm. кондиционированный. Вся моя жизнь подготовила меня к тому, чтобы я следил за каждой мыслью своей головы, за каждым чувством. Я сразу спрашиваю, откуда? Откуда это вение? И так далее, и так далее. Что я заметил? Через две недели после того, как я стал на пост чиновника, у меня начала отращиваться брюшка, появилась барсетка, и начали туфли загибаться вверх. Mm -hmm. Вот так вот, понимаете? Почему? Автоматически. Потому что ты не можешь ни за что заплатить, потому что перед тобой лебезет ГАИ, тебя пропускают на красный свет и под кирпич, тебе не, тебя там запобегают за бизнесмены, миллионеры и так далее, и так далее. Ты начинаешь превращаться в высокородного хама, который вот так вот, да не высокородного, а хама низкой пробы, который отодвигает рукой, молчи дурак, там чека, который пытается тебе папку протянуть и так далее, и так далее. Что же происходит с людьми, которые, а, не подготовлены, б, там на уровне вице-премьера? Они вообще, у них чувство реальности, у них субъективное восприятие мира искаженное. Давно, давно закрыло собой чувство реальности. Они не понимают, где они живут. Процитую про Кузьму да. Скрябина, личная ему память. Забрало, падает. Забрало, падает. У Чушеску, это же совершенно реально. За неделю до расстрела рейтинг был 99,6%. Понимаете, в один страшный миг. Як Допкіне, як це писнання, тому що реальність не так устроєна, як как, їм как кажется, що звання генерала или мера не збавляє тебе от обратних зв'язки від народу. Ну, бара... буде поздно, Они поймут это в последний момент. Беречу до это... уваги конфлікт між Допкіном і учасником да, судового да. засідання, також можна про це поговорити. З іншого боку, якби не було таких людей, чи, ну, чи говорили б ми про тих патріотів, які готові жертвувати з собою, таких людей, які готові в обличчя говорити один на, один на один, так, з людьми, які фактично є відомими угу. і, ну, і непростими в країні. Ну, это хоробре. поступок со стороны Ростислава Кравчука был. Но это человек, который год назад пострадал. Он, суд был по спецроте Беркута, расстрелившийся Майдан. Его там беркутовцы избили. В, как бы, в гражданке, которая... То есть, давнюю историю он Майдан прошел весь, и так далее, и так далее. У есть моральное право. Да, это. И то, вы видите, он говорит срывающимся голосом. То есть, его на высоких тонах. Его просто ну, степень возмущения крайняя. Я, я думаю, а что это конфликт внутри души Кравчука. Это не проблема между Кравчуком и Добкиным. Это проблема внутри человека. Потому что явно человек, который... Вот системная проблема. Человек испытывает высокие идеалы. Вот небесная сотня. Все, кто стоял на Майдане, очень высокая планка идеалов, очень высоко, за, э, высоко поднятая. Переступить через собственную планку, чтобы ударить другого человека, стрелять в другого человека, даже такого негодяя, как все эти регионалы, менты и так далее, и так далее, для людей с такой высокой моральной планкой, с такими идеалами очень сложно. Это ловушка, в которую мы попали. Все добровольцы, все волонтеры вынуждены сотрудничать с системой, потому что речь идет об обороне от внешнего врага и преодолении там, порога реформ да, тяжелого. Но и с ними, они разделяют преступления этой системы, становятся ответственными за них. Потому что вот Георгий Тука, да? уважаемый человек, волонтер и так далее, он сейчас губернатор Луганской области, он пишет регулярно отчеты, люди, поймите, я стараюсь как правильно, правильно, он является членом системы. И неизвестно, куда его заведет эта дорога, понимаете. И это касается от рядового вот этого. Вот это вот проблема системы. Понимаете? Про цей шлях мы сейчас да. про продолжим говорить, буквально за, после новичкой паузы, друзья, в программе «Экспертная думка» Алексей Арестович. Олексій, день добрий ще раз. Це експертна думка. Друзі, приєднатися до, до нашої дискусії. І одразу я хотів би сказати, значить, то той факт, що багато хто, звичайних людей, з яким я спілкуюсь, своїми друзями, і всі це розуміють, що таких людей, як Ростислав, який вступив в конфлікт із Допком, таких дуже багато в Україні. Тих людей, які були на фронті, на передовій, вони повертаються сюди, вони бачать, що, в принципі, є там, ті самі граблі. Знову ж таки, популярна українська фраза, ну, не українська фраза, вислів звучить, що ми знову ж таки на ті самі граблі, нічого не змінюється, потрібно все свої руки брати. Цей факт можно было изиграть Конечно, все идет к этому. Тут же давайте добавим ситуация намного хуже. Проблема не в том, что система не меняется, общество отдельно, система отдельно, проблема в том, что система наступает. Посмотрите, кодекс еврейский, который налоговый, который она пытается пропихнуть. Это одна из ключевых вопросов да? сейчас. Uh -huh. Есть либеральный вариант, непонятным образом, попавший в Комитет Верховной Рады, одобренный там, uh -huh. который поддерживает бизнесмена, который наиболее озабочены этой проблемой. Да? Либеральный код там конкретные цифры рассчитаны, рост экономики, перспектива. Или кодекс, который убьет Украину, законсервирует систему. Uh -huh. который пихивать ереська с, с, опорой на МВФ, и так, на, на, логику МВФ и так далее, и так далее. Вот он цивилизационный выбор. Это цивилизационный выбор, который мы сделаем. Она наступает. Они хотят нам навязать этот налоговый кодекс. И это касается всего. Института полиции, институт, который которые якобы реформируются, института судей и так далее. Вот сегодня отменили пресс-конференцию по Майдану. И так все сказано. Министр МВД, генеральный прокурор, значит, глава СБУ, по-моему, должны были проводить. Сейчас они не, не, считают нужным годовщину Майдана отчитываться. По первому вчера мало будет на заседании да. антикоррупционного да. комитета. Не пришли. Пришли. Следователь там ла, У них нет согласованной позиции. Им надо что-то врать в лицо народу просто спустя два года после Майдана, два года не расследования резонанснейшее преступление. Надо что-то врать, видно не получается согласовать позицию. Mm -hmm. Потому что хочется говорить про, про успехи новой полиции, а тут, блин, дура спрашивают, где спецрота Беркута, который расстрелял на Майдан и почему их всех выпустили и так далее, и так далее. Поэтому, как бы, вот они, вот конкретная ситуация. Они наступают, система не обороняется, система не мы не, осаждаем ее. Она наступает на нас, нас загоняют в угол. Вот в чем все происходит. С другой на том, что у нас есть зовнешний ворог, треба <реклама> объединять усилия, бороться с внешним ворогом это отвертание уваги Очень незрелое украинское общество, нет политического опыта. Два Майдана, 10 лет революции подряд и так далее, и так далее, изменений. Люди очень медленно начинают понимать вещи, очевидные любому человеку, изучавшему историю серьезно. Но общество не может изучать историю серьезно. Общество в массе ведет себя скорее как жидкость, нежели как набор разумных людей. Совершенно очевидно, что на Францию после революции, в Великой Французской напало 5 стран одновременно. И, как бы, это не мешало французам очень быстро рубить головы всем, меняя, меняя тех, кто на... пока не появились те люди, которые могут справиться с этой, с, этой системой. Представьте, что было бы с Украиной, если бы на нас напала, кроме России, Турция, Венгрия, Румыния и Польша какая-нибудь еще одновременно. Французы решили эту задачу, мы можем решить эту задачу. Но просто у французов был большой опыт политической жизни до этого, а у нас очень маленький опыт. Нам, мы медленно перепробываем все варианты. Два года дали этим, два года дали тем, пять лет дали Ющенко, потом это самое. Медленно, но все равно изменения идут. Просто они идут в такую интересную сторону, что... Главный, я разговаривал с очень серьезным профессором западной социологии, с европейским, а может быть, мировым именем, он сказал, есть четкая квалификация тоталитарного государства. Тоталитарное государство не там, где миллионы, миллионами людей репрессируют, вовсе не так. Тоталитарное государство может не убить ни одного человека. Но квалифицирующим признаком тоталитарного государства является подавление или отрицание обратной связи. Наше государство носит полностью тоталитарный характер в этом отношении, если бы не Facebook. Uh -huh. Если бы не было средств Web2, было бы полностью тоталитарное государство. Чиновники делают все, чтобы отрицать эту обратную связь от общества и так далее. Поэтому, когда запирается канал Он буде пробит в авральному режимі, в тому или і варіанті, однозначно. Парасюк це перша ласточка, и Кравчук, я вас уверяю. Звідки таке категоричне несприйняття критики на свою адресу? З цих Так. они считают, что они небожители. У них главная теория это социал-дарвинизм. Они смогли, они достигли, а эти все пусть дыхают. При Влади люди с Майдана. Ну вот мне рассказывали старожилы, какие люди с Майдана? Кто с Майдана? Кто? При о, кто? Чолев фактически на Майдане, они... На сцене? Это те, которых из гонитушителей поливали или как-то? Мы ну, прогоняли ну, оттуда, Поросюк выхватывал, микрофон. А эти люди, которые без Майдана, с Януковичем, который уже убил к этому моменту несколько десятков человек, их личным приказом, и принял диктаторские законы, договорились, если помните, если бы не Поросюк, договорились бы о том, что Янукович до 2014 года оставался бы при власти, а потом были бы перевыборы. И это подписали европейские посредники, которых мы тоже очень любим, за постоянное желание сдать нас под Москву и сдать нас куда-нибудь под этот цен Давайте вспомним. Я только что к вам приехал, разговаривал со Старожилом. Он так. рассказывал мне историю 31, 32 -го годов. 33 -го. В Киеве масса Голодомор. людей в районе да, Голодомора, в районе житнего рынка, умирает с голода. И жители идут спокойно мимо на работу, считанные единицы людям помогали, остальные считали, что они сами в этом виноваты. Эти жители это судьба. Какого хрена? и так далее. Человеческое общество, отдельный человек может быть хорошим человеком, у него есть совесть. У общества совесть — это большая проблемная единица. И есть варианты разные. Левые варианты решения этой проблемы, правые. Но, все, но получается, что так или иначе общество приучается к дисциплине, приучается к моральным нормам, приучается к нормам общежития. А у нас э, нас приучили к определенным нормам. Эти нормы советского периода, периода распада, когда все зарабатывалось на гниении. Вся система, которая построена, это проедание позднего советского наследия и того, что придумали креативные люди сейчас. Например, атаки на эти компании. Да, Класс, миллион человек, они делают бюджет Украины, заводят наличные доллары, просто доллары сюда, представляют Украину и именно их атакуют. Но, извини, что это уже серьезная сила. Этишники? Безусловно. Они как-то будут обороняться. Вот сейчас биткоин да, обороняется и так, далее, и так далее. Это не так все просто. Это диалектическая борьба. Но проблема в том, что мы отвечаем на вопрос, почему они не боятся. Потому что Сталин воспитал породу людей, которая называется украинское веслоухое. Он напугал людей на сто лет вперед. Не могут такие вещи, как голодомор как потеря 10, а, а говорят до 15 миллионов в течение там, советского периода Люди, украинцев. Дважды прошла мировая война. Сначала в одну сторону, потом в другую. Не могут остаться без следа на памяти народа. А поскольку это накладывается еще на 400 лет чужого архетипа московского, плюс еще накладывается на как бы отсутствие государственности, традиции государственности и понимание об этом всем. Но это катастрофа. Уди, приходится удивляться цивилизационно, приходится удивляться, что мы в хорошей кондиции. Украина же не идет по плохому сценарию, по хорошему тоже не идет. Но мы в среднем эту войну и, и вот этот вот библейский разлом нашей истории проходим примерно по среднему этому самому. Не иначе, как бы Господь, Господь смотрит за Украиной. Я не вижу других объяснений. Непосредственно прикрывает. Мама Божья держит над нами покровав. В противном случае при нашем анамнезе, при нашем багаже, при количестве эмоциональных травм и отсутствии зрелости полной мы могли закатиться очень далеко куда с такими этими решениями. Но... Я не склонен, пров... когда я говорю, что чиновников будут лупить и расстреливать, я не склонен проводить здесь трагическую эту самую, mm -hmm. и говорить, а, все так плохо. Тотальной войны не будет. Восстание Масс закончилось в 1945 году. Не будет войны всех против всех. Если... Майдан-3. Майдан-3 в какой-то форме произойдет, он может произойти в форме дворцового переворота, например, когда народа это не коснется. Mm -hmm. Разберутся там между собой, заг... новых заговоров олигархов, это не обязательно будет оружие и расстрелы тут всех в правительственном квартале. Нет. Мы посмотрим, в какую форму обернет эта история. Но то, что обратная связь вот этого раковой опухоли чиновничей, которая не хочет... Принимать эту обратную связь, это обратная связь так или иначе до них как-то дойдет. Это я вам гарантирую на 101%. В какой форме посмотрим? В якій формі? Ми поговорим же буквально замыть. В нашій no. програмі «Експертна думка не промикает. З Олексієм Арестовичем ми сьогодні спілкуємося в експертній думці. Олексій ще раз день добрий. І одразу так. я хотів би перейти в наші розмови про те, а взагалі що може бути? Який розвиток подій зору на все, що відбувається зараз, і свідками чого є звичайні люди, і в принципі нас суспільство частково стало розуміти там ті чи інші речі, процеси, хто, кого за кого і чому ну, Йде, кілька процесів ви приділяють нашу от, на сьогоднішню реальність. Да? Перше, це те, що в центрі стратегічного Москви, во всіх іграх з Сірії з Западом і так далі, все одно знаходиться Україна. Россия ни при каких обстоятельствах не может допустить выхода Украины из-под из российского влияния. Ни при каких обстоятельствах она будет делать все, чтобы этого не произошло. Поэтому Сирия это отвлекающий маневр, попытка обменять контроль над постсоветским пространством на участие в антитеррористической коалиции. Запад пока на это не ведется, хотя с другой стороны Оланд уже в Москву собрался и рассказывает про то, как без Путина они не смогут побороть терроризм. И так далее, и так далее. То есть тут... Бачите связок между Путиным и Франции? конечно. И... Ну, конечно. конечно. Существует три основных проекта. Так называемый западный, европейский. Да, глобалистический, глобалистический проект нового халифата. И проект многополярного мира, архаический, российский, вот они mm -hmm. между собой соревнуются, но поскольку оба противостоят, московский и игиловский противостоит э, глобальному европейскому, да, то они являются ситуативными союзниками. Кто там, Белковский заявил, что Путин прямо знал э, про теракты, да, и… Там один из чиновников российских буквально за хвилину, mm -hmm. или две, пятьдесят после, да, после подрыва, сразу написал, да, да. Да, да. Ну, как, как обычно, как убили Бузину, через семь минут Киев, вернее, Путин ответил на, на вопрос о пресс-конференции и сказал, что Бузину убили в Киеве, об этом в Киеве еще не Никто не знал, Путин уже знал. Uh -huh. Так вот, как бы: ну, хоть бы минут 10, подождал бы, ради приличия. Так вот, э, фишка в чем: что как бы они все равно будут таранить Украину. Проблема внешнего врага не решена. Рамочным конструкцией для нас является противостояние с Россией отсюда и навсегда, как евреи с, с Арабами противостоят. Зараз все говорят про Францию. Ну что ж, на да. сходе матовым проблемам. Разведка доповедает про те, что реально готується. до России. Да, готуются конкрет, uh -huh. к конкретному усилению. Uh -huh. Тобто ми можемо мати загострення на Сході? Ми будемо мати війну відсюди і навсегда з Росією. Просто она будет принимать горячие фазы и опять холодні. Гарячі и холодні. Потому что ми претендуємо на одно и ж же историческое наследие. Как евреи и арабы на храмовую гору, так мы на києво печерскую лавру. Пока не договоримся. Или пока не погибнет одна или другая сторона. Да, не, щоб, да. ще, я просто хотів поговорити ще про ваш семінар. Да. Трішки відійдемо да, там, думайте. політичних і військових. Конфлікт як джерело ресурсу та розвитку. Да. Теоретично, і я розумію, який розвиток отримали там наші військові, та, які побували фактично uh -huh. на Сході, і здобули там колосальний досвід, як uh -huh. потрібно вести. І ви. В принципі, кадровий офіцер Збройних Сил поперше, да, і займаєтесь да, вихованням, навчанням, скажімо, да. військовому мистецтву, правильно? От. Який досвід, все ж таки, на вашу думку, ми отримали, крім зрозумілих людям? Давайте сравнімо на поведіння українських військових сил в Криму і на Донбасі зараз. Да? Более того, можна сравнити там відсутність спротиву, невідомість повірити, що надо стріляти, що это уже война. що ми там прийшло. В Криму не вистачало наказу? Да не надо никакого наказа. Даже в мирное время военнослужащий должен открывать огонь при попытке захвата угу. русской части, имущества и так далее. И так далее. Не, нужен, не нужен приказ. Кроме того, как бы это отговорки на уровне местных, местных командиров, которые передоговорились давно уже с Москвой в большинстве своем. А помните, как останавливали бабушки всякие специально подосланы, останавливали колонны вооруженных сил, идущие в Донецкую Луганскую область. Да. И военные не знали, что с этим делать. И тебе? Мы имели и Лавайс, когда поверили старшему начальству, поверили коридору да, и честно выполняли приказы. Имеем Дебальцева. Уже никто не поверил начальству, начальство устранилось, командование сектора, командование АТО, и командиры договорились на среднем звене и сами вышли. Сейчас там все больше становится людей, которые понимают, что никому верить нельзя. Делая выживание это твое собственное дело. Ты отвечаешь, останешься, ты живой или твои подчиненные, или нет. И это самый главный урок взросления армии, как и общества. Ответственность лежит персонально на человеке, который, который в процессе. Вот эта инфантильность уходит, особенно свойственно вооруженным силам, потому что у военного человека два подсознания свое и казенное. Там прикажут, и я выполню. И становится понятно, что и за будущее страны, и за конкретное Операцию, за отдельный выход, за отдельный там, оборонительный бой на блокпосту. Угу. Отвечаешь персонально, ты и больше никто. Ты сам себя организуешь, ну и твои единомышленники, волонтеры придут. И все. Ждать от начальства, от судьбы, от Господа Бога, от Евросоюза хоть какой-то помощи, как правило, надо знать, что тебя подведут и сделают не так, как сам, и на своем семинаре говорите. Да. Именно про это я говорю. Но ну, я говорю, что конфликт это искусство выявления своих истинных ценностей. Проблема в том, что люди воображают, что они себя хорошо знают. Люди плохо себя очень знают. И для того, чтобы себя с собой познакомиться, надо вступить в конфликт, не бояться идти на конфликт, потому что в конфликте ты станешь понимать, что, что истина твое, а что наносное. Вот истина твое проступает в конфликте, потому что за это ты готов бороться. За то, что ты не готов бороться, это наносное. Вот и с вами сегодня да, еще мы... ближе познакомились. Алексей, я дякую за да, разговор. Да, да. И я думаю, что не выстанно спілкувались в эфире телеканала «Социальная Краина». Друзья, это была экспертная думка Алексея Арестовича. Якщо ж у вас є, друзі, ті чи інші питання і теми, які вас турбують, будь ласка, залишайте, пишіть про них на сайті соцкраїна.ком. Крім того, зараз номер телефону для потенційних рекламодавців, партнерів нашого телеканалу, будь ласка, телефонуйте. Будемо раді співпраці. За традицією гарного дня. Побачимось на соціальній країні.